август, нет ни паруса, ни весел, и течение беззвучно растворяет в дымке берег и несет неторопливо в желтый мир с названием осень из безумных, бестолковых наших бешеных Америк. Вот и все. Вот и все. Мой товарищ беззаботный мне кладет ладонь на щеку, и тепла прикосновения я улавливаю кожей. Ни на что он не похожий, этот теплый и спокойный, беззаботный и ленивый знак растаявшего лета. Вот и все. Вот и все. Все. Я смотрю в него и вижу дни недавних приключения, мной наигранные песни, покорения Эльбруса и раскрашенные бусы, пейзажи распрекрасных, желтых, голубых и красных, через него струятся. Вот и все. Вот и все. Я-то знаю, что когда-то все равно наступит осень, и настойчив протереть от пыли мысли, чтобы мысли не закисли и упали прямо в зиму, прямо в зиму, а не мимо, где б до лета пролежали. Вот и все. Вот и все. До свидания, товарищи, концерт закончен. Волю судеб, несмотря на все старания преступного режима Саакашвили помешать, наступила осень. И ничего с этим не поделаешь. Но люди доброй воли, к которым мы с вами принадлежим, у которых главные качества какие? Кто знает, какие два главных качества? Получат диск в подарок. Прямо сейчас. Никто не знает. Гриша, ты знаешь, но молчит. Молчит. Здесь полковник Войтенко, аплодисменты ему, пожалуйста. Он самый умный. Он везде самый умный. Потому что вот полковники не должны так выдержать. Привет, дружище, садись. Они должны звероваты немножко. Но Гриша все умеет. Так вот, ребята, я понял, что главные качества россиянина и россиянина, не россиянки, а это терпение и оптимизм. Вот. Юр, я правильно говорю, да? Вот. Все остальное мы заработаем или украдем. Как говорил один зам по тылу из части, который обслуживал брат моей жены Маши, такой полковник с огневым взором. Я зову к нему: здрасте. Ты что пришел? Я говорю: я Александр Юрьевич. А, здравствуйте. Здравствуйте. Чем терпеть и унижаться, лучше свистнуть и молчать. Ну там вместо слова свистнуть другое. Побольше давай звука сделаем такой, чтобы было у нас такой блюзообразный. Я специально сегодня, видите, вот оделся вот в это причудливое одеяние.